Всем привет, ребят, всем привет. Долгожданное видео про Иксань, такие небольшие будни иксовода. В общем, я вам желаю приятного просмотра, приятного аппетита. Первая проблема, что надо сделать по мелочи, то смотрите, я сейчас разгонюсь до 80. Короче, руль вот так начинает вот фигачить. Сейчас если получится по дороге покажу, не получится, не покажу, поверите на слово. Сейчас начнем с малого, съездим на шинку, на балансировку. Просто колеса отбалансируют, может уйдет эта проблема. Потому что негоже так ездить вот так вот, чтобы фигачило, вот. И потом займемся рулем, тоже на перетяжку руля дадим, потому что вот это вот не годится. Пока все, там уже посмотрим, что сделать. Его начинает фигачить, тык-тык-тык-тык-тык-тык. Вот, надеюсь, эта проблема уйдет, посмотрим. По-хорошему уже можно летние диски искать, но сейчас пока особо денег нету много, пока на зиме еще чуть поездим. Как появится, обязательно поменяем диски. Так, ну а тем временем, ребят, мы отбалансировали колеса, но, есть одно но, вот это вот правое кривое, его надо делать. В принципе, вот этот люфт ушел руля после 60, но все равно чуть-чуть есть, но уже не такой сильный. Плюс еще болты у меня не на всех колесах есть. Тут одного не хватает, там одного не хватает. По автограду ходил, ни хера таких болтов нету, короче, только под заказ. Это надо к официалам ехать, а официалу будет стоить эти болты, мама, не горюй. Поэтому пока так оставим, подождем. Ну, все равно лето ставить, поэтому пофиг на эти колеса, их продадим. Вот, сейчас я, короче, поставлю рамки. У меня вот от F-ки я снял рамки, назад зафигачим, наперед, YouTube хата. Короче, рамка сгорела. Вот, я пробовал запитываться, контролька все горит, а вот эта сама штука не работает. Передняя подсветка работает, проверил, а сама вот эта не работает. Там что-то с проводами, я уже отрезал. Ладно, меньше будет колхоза в Иксе, меньше проводов. Потому что все равно вот это вот провода вот здесь будут прокинуты. Ну, колхоз. Если делать, так здесь надо сверлить по-нормальному, что вообще проводов не было видно. А сверлить я не хочу в Иксе, поэтому просто YouTube хата рамки поставим и все, и на этом закончим. Да? Я думаю, вы тоже меня поддержите. Короче, приехала в Марио, Эва Марио. Вот, Алексей нам сделал ковры, красавчик. Вот, коврики, короче, пацаны. С шильдиком. Сейчас еще будем на тачке делать отверстие, то есть, чтобы у нас все крепилось и нормально держалось все. Вот Алексей нам поможет с этим. Поэтому сейчас поставим, посмотрим, что у нас получится. Погнали. Так, назад уже поставили, вот. Коврики так смотрятся. Еще, конечно, при пылесосе не обращайте внимания, это я все сделаю, пацаны, так что не надо писать в комментариях. Смотрите, какую биту мне подписчик подогнал. Я думаю, старые ковры сразу вам на утили. Давай. Я думаю, просто и кому-нибудь загнать. Потому что они дырявые. Но если загнать, ну может быть, вон оставь. Слышь? Передний левый можно по-любому выкинуть, а эти оставь-то реально. Все выкидываем. Ну хуй с ним. Тут любой пацан сразу заднюю дал, да, на ходу. Ага, и вот. Все, пацаны, кому нужны ковры, вы знаете, куда приезжать. Сделали вот такие вот штучки пластиковые. На них сейчас будет насаживаться ковер и фиксироваться. Так, ну все, ребят, вот водительская тоже на таких крепежах, прям все по ГОСТу. Вы знаете, куда обращаться, пацаны, я уже специалист по этим коврам, кстати, уже какой год их ставлю. В общем, самые дешевые ковры в городе, комплект будет стоить 1900 всего лишь, поэтому лучше обращаться вот к Эва Марио. Я ссылочку в описании оставлю, заказываем у них, также есть доставка по всей России, кто с другого города тоже можете заказать. Делают очень быстро, в день обращения даже, возможно, вам сделают, мне вот быстро сделали, в общем. Подогнали мне ковры. Обращаемся к Эва Марио, закупаемся на все свои тачки. Ты, братан, где будешь ковры брать? Ну, естественно, Эва Марио. Все. Восьмерок просто ждут уже здесь. Вот, все, ребят, там мы двигаемся дальше. Сейчас заедем в одну точку, где там руль перетягивает. Узнаем по ценникам, посмотрим. В общем, погнали. Короче, вот примерно вот так он будет обмотан. То есть, ну, в принципе, как и по заводу. Получается, старая оплетка будет полностью сниматься, и новая вот так вот нашиваться. Вот. Так, ну, насчет руля я узнал, все. Будет это стоить по деньгам. Короче, 2500 руль. Вот. И ручка 700 рублей. Ну, в принципе, недорого. Блин, потому что сама оплетка, вот, знаете, помните, я двенашку делал? Там она стоит почти косарь.
И там зазоры будет оставаться. То есть она вообще, ну, по-колхозному смотрится, что как сам как будто делал. А это, то есть, человек, который рука набита, профессионал, он нормально все вот так прошьет, и это будет по заводу прям все ништяк. Он сказал, позвонит, пока сейчас вот он рули перешивает, сейчас не может. Через пару дней вот он мне зашьет. Следующий этап должен быть с рулем, я знаю, но пока что мы не дождались, пока нам перешьют, он еще занят, еще не все рули перешил. В общем, видим, спереди номер весь пошорканный, весь помятый. Решили сделать все по фэншую, вот заказал новый номер, ТМА 56, да, он с флагом. Просто многие напишут, Денчик сделал без флага. Не знаю, мне без флага не нравится, ребят, я не хочу это. Патриот. Я патриот, да, своей страны. Братан, ты на тазике должен ездить, а не на X5, если ты патриот своей А у страны. меня есть тазик, он сейчас Ну делается. где у тебя тазик, братан? Дома его, Тазик, да. в котором ты умываешься? Ну что, другое дело, ребят, смотрите, просто. Что было и что стало. Новая тачка, ебать, а вот это вот нахуй. Нахуй, ебать. Поехали. Ладно, блядь, заберу, нахуй, напишите мусорю, блядь. Так, ребята, тем временем мы оказываемся в Автограде, в нашем любимом месте, где мы любим закупаться ништяками. В общем, заказал запчасти на нашего Х5 на BMW, YouTube хата. Вот. Что мы будем делать еще? Помимо руля, там его ковров и так далее. Нам нужно в первую очередь по техничке сделать, знаете, что гур, потому что гур невозможно крутить, он гудит мало того. Плюс еще он, когда на холостых оборотах, он вообще не работает. То есть он как просто без гура я вот кручу, как баранку. Ну, еще здесь колеса большие, сама машина тяжелая, и я, честно говоря, охуеваю его крутить. Поэтому решили сделать гур с Максом своими руками в гараже. В общем, купил запчасти для гура. Сейчас я вам продемонстрирую. Все вместе вышло на 9000 вместе с маслом. Вот оригинальное масло BMW-шное для гура. 2 литра взяли, а литр взяли промыть, литр залить. Сразу бачок взяли новый, потому что в нем есть внутри фильтр в бачке, и он не меняется никак. И если вы меняете гур, обязательно нужно поменять вот этот бачок по-любому, по регламенту. По-хорошему еще приводной ремень поменять, но у нас пока сейчас особо денег нету, посмотрим, может и возьмем, если он там в плачевном прям состоянии, да, купим, съездим. И насос гура. Сразу говорю, это не оригинал, ребят, потому что оригинальный насос гура стоит 25 тысяч рублей. Сами понимаете, то, что, блин, сейчас нет таких денег. По-хорошему бы, конечно, оригинальный поставить, ну ладно. На мой век хватит покататься. Вот такой вот насос гура. Производство Мотохайзер. Вот. Посмотрим, сколько он прослужит, не знаю. Может на следующий день наебнуться, может год проходить. Никто гарантии не дает. Вот. Сам насос обошелся вместе с бачком 6500, по-моему, и масло по 900 за литр. Поэтому теперь все это дело едем устанавливать в гараж. Погнали. Наверное, нормально. Так, ну все, ребят, прибыли в гараж, в нашу берлогу. Начинаем менять гур. Не знаю, насколько это по времени затянется, так как первый раз будем вообще на BMW гур менять. Но Макс вообще менял на китайца уже гур. В принципе, не сложно, посмотрим, что у нас нам Бэха предоставит, какие сюрпризы. В общем, погнали. Так, в общем, ребят, что мы сделали? Ослабили натяжной ролик, ослабили его, где эта хуйня? Вот, тут такая звездочка. По факту нужна чуть-чуть побольше, но мы аккуратненько вот этой, потому что больше уже нет размера. Ей ослабили и, получается, сняли вот приводной ремень. Приводной ремень посмотрели, в принципе,
Он нормально, он не подушат, он еще походит. Нигде надрывов нету, нигде нету каких-то трещин. И не растянут он, то есть плотный ремешок такой. Вот. Дальнейшие действия какие? Ремень сняли, теперь сейчас будем производить работу снизу. А что именно будем делать? Будем откручивать сам гур. А прежде чем открутить гур, наверное, надо слить жидкость, да? Ну, с горы по-любому шланги снимать там снизу. Да, и сейчас будем сливать. И сливать. Да, в общем, все. Перемещаемся вниз. Откручиваем насос гура. То есть вот он. Получается, там 3 болта. На 3 болтах он держится. Маленькая трещотка откручиваем сверху для удобства. Вот. Откручиваем 3 болта, и все, он снимается. По идее. И все, что ли, блядь? Как сейчас бачка сольется. Ты ж не надо, что брызгать будет. Пожалуй, постою с тазиком. Там реально горело пахнет, чувствуешь? Да. Здесь там вон ничего тоже. Да, дай тряпку, есть тряпка. Братан, просто в берлоге в какой-то. Ты на зимовку пошел, братан? Да, тут вон солености есть. Сейчас что-нибудь хванем. Надо, наверное, бачок приоткрыть чуть-чуть. Да, откроем. Короче, ребят, сняли гур. Производитель такой же, который мы и купили. То есть вот Motorheiser D. И тут Motorheiser D. Сейчас что нужно снять? Вот этот кронштейн снять, перекрутить на новый. И шкив крутить. Тут у нас эти звездочки. И перекидываем туда, и все. Так, в общем, осталось снять старый бачок. Вот он. Сейчас мы его вытаскиваем. Насадим новый сразу. Установим гур на место в обратном порядке. И нужно будет, короче, прокачивать всю эту систему. Будем что-то думать, короче. Сначала промыть, потом прокачать. Литрушкой промоем и литр зальем. Мне кажется, промыть, скорее всего, может было, надо было на старом. Или нихуя. Нихуя, зачем на старом? На новом надо промывать. Так, ребят, дополнение к тому, как мы с самой рулевой, получается, рейки выгнали гур. Мы машину поддомкратили на обе стороны. То есть тут на дощечках, с той стороны на домкрате. Я крутил рулем, Макс держал шланг с обратки, получается. Вот. И когда крутишь рулем, остальная вся жидкость выгоняется, получается, с рулевой рейки. И на выходе мы имеем то, что мы просто выгнали всю старую жидкость. Так-то нам промывать, наверное, не надо, да? Сразу залить. Как думаешь? Да ну как? Промыть можно, но сколько-то литров? Мне кажется, вот этих 2 литра, блядь, не хватит. Если литр сейчас прогоним, чтобы промыть. Ну да, не будем промывать, просто зальем и все. Да нет, зачем? Мы это промоем сейчас, ладно нахуй, блядь. А если не хватит? Будь ты на камеру скажи, что ты промывать будешь, и все, ну нормально. Ты что, блядь, будешь поебашь, блядь? Че говоришь, братан? На камеру не говорите. Так, ну что, ребят, момент истины. В общем, все собрали мы, все сделали. Сейчас запускаю тачку и проверяем, будет ли на месте пальчиком крутиться руль. По идее должен. До этого я его прям вот конкретно на месте, он вообще не работал год. Просто вот пальчиком. И не будить ничего. А? Не ебать. Че, ты рад, братан? Пиздец, я 2 месяца так ездил. Чуть ли не какал. Ебать, просто кайф. Осталось, пацаны, нам руль перешить, и будет вообще огонь. Вот, поэтому следующий этап у нас будет руль. На этом мы пока заканчиваем. В общем, на установку всего у нас получилось. Ну, часа за 2 мы все сделали. И то так вот, мы отдыхали много. Если прям взяться, можно за час все сделать. Все сделали своими руками, без сервисов. За это обязательно лайк. Ебашим, пацаны. Все, но мы двигаемся дальше. Короче, тем временем, ребят, да, оснащаем BMW, точнее восстанавливаем. Вот у меня блок комфорта старый, видите, есть кнопок. Половины нет, он весь раздризганный, но он рабочий. Короче, купили вот такую рамку. Тут все кнопки на месте, все они целые. Вот. Цена вопроса 2500 рублей. Сейчас с Максом сюда ее перекинем
и покажу вам результат. Потому что вот так вот вообще не вариант ездить с раздолбанными кнопками. X5 должен быть в идеале. Так, ну что, спустя час времени ебли с этими кнопочками. Мы поставили его, я пока его не фиксирую. Сейчас проверим, будет ли все контачить. Включаем, короче, запускаем полноценную машину. Ну, 20 градусов уже показывает. Теперь. Так, климат раздельный. Выключает, включает. Это подогрев лобаша переднего. Кондер. Ну, вообще будет не работать. Да хрена знает. Ну, кнопка загорается, по крайней мере. Это что? Рециркуляция включить-выключить, ладно. Обогрев заднего. Не загорается, ну ладно, значит не надо. Ну-ка. Это все работает. Макс. Макс не работает кнопка. А, не работает. Вот кондер включился. Рециркуляция, видишь, включается сразу. Да. Это автоматически. То есть, видишь, она сбавляет автомат. Кондер загорелся. Все, выключили кондер, все работает, ништяк. Тут рециркуляция тоже, наверное, надо. Пусть на автомате стоит. В принципе, все работает. Ну-ка. А, направление потока воздуха. Вот автомат работает на автомате, ставим, я всегда на автомате на F30 ездит. Все. Все работает? Смотрите, какой видок сразу. Сразу вид какой красивый. Четкий. Ништяк. Я рад. Сам вопрос 2500, теперь все кнопки на месте. Не знаю, насколько их надолго хватит, когда они поломаются, я не знаю. Но мы двигаемся дальше, естественно. Mind your business, this do not concern you. You think you cooler than the fanny chopper, bullets burn you. I'm high as fuck, cause all I smoke is pressure. I just bought a Beretta, my girl in the sweater. I'm doing whatever, and plus you waiting forever. I told her we can go shopping, baby, you buy whatever. Trap house booming, that means that we never sleep and we got that. Живу сейчас обломами, обломками не той любви, попытками не то любить, что нужно. Теряю смысл, ну и пусть невыносимой стала грусть, и в комнате, что с потолком, не чуждо. Я поплыла в океан, жила в красный сарафан, и я б забыла, что ты есть, я б не лезла в эту сеть, я бы не была бы здесь. Я поплыла в океан, жила в красный сарафан, и... Ребят, подведем небольшую финалочку. В общем, так и не удалось нам руль перешить, потому что ебаный коронавирус. Я заехал сегодня к
кто там мастер перешивать, он говорит, не могу никак материала дождаться, потому что вот из-за этого коронавируса чуть вообще, короче, полная непонятки, поэтому он сказал только на следующей неделе. Но вы же не будете ждать все до следующей недели, поэтому я думаю, мы оставим пока все так, потом все перешьем. И так в этом видео достаточно сделали. Это наши любимые эво-ковры мы постелили. Сделали техничку, это важно, то есть сделали гур, теперь гур можно на месте пальчиком крутить. И тем не менее, это сделано своими руками, ребят. Вот за это лайк. И блок комфорта поменяли. У нас теперь на месте все кнопки. Теперь не так сильно смотрится раздолбанный салон. Для лучшего эффекта осталось только вот руль перешить и лабаш поменять. Он вообще будет в идеале. Тонировка, сразу говорю, будет после того, как я поменяю лабаш. Нормально, качественно закатаем. Заднюю полусферу все снимем. Сразу его полностью перекатаем в новую пленочку. Вот. Так еще много с ним возникнет, там передний привод сделать, нужно с раздаткой разобраться, там ошибка по раздатке из того, что нету переднего редуктора, либо там реально раздатки хана, то есть это уже выяснится на том моменте, когда мы будем ставить редуктор. А так в целом машина технически исправна, я вот на ней уже 2 или 3 месяца катаюсь, за все время, когда я купил, был максимум по щупу, по уровню масла, сейчас половина, то есть он съел половину где-то от щупа, но это немного, при этом то, что я вжариваю на нем, то есть как такового расхода у него есть масло, но очень маленький. А для этого двигателя, напомню, он должен жрать вообще ведрами, по идее. А это значит, что наш двигатель технически полностью исправлен и кушает очень мало масла. По мелочевке вот тоже немножко надо сделать. Вот сюда вот один клык докупить, потому что здесь одного нету. Потому что здесь есть, тут нету. Это мы докупим, все сделаем. Фары нормально полирнуть, чтобы они были прямо у нас по ништякам. И еще, кстати, напишите в комментариях. Хочу, короче, глазки сделать. Заказать лампочки, которые с пульта нажимаются, чтобы можно разного цвета делать. Вот, я не знаю, я сам не сторонник этого, но я думаю, будет прикольно. Также на этих лампочках можно и желтые оставить, просто будут разные цвета. Я думаю, это будет прикольно смотреться. Нужно поменять ксеноновые здесь лампы, потому что одна фара светит по одному, другая по другому. Нужно вот это все синхронизировать, чтобы было все нормально. По доработкам еще нужно панорамную крышу тоже снимать, промазывать, потому что она плохо закрывается. Она работает, но прям очень медленно, и лучше ее смазать, чтобы она прям у нас идеально работала. Вот. По еще внешнему идем покажу сразу, потому что, может, кто не видел. Есть вот такие вот сколы, но они не ржавеют нифига. Это вот надо подкрашивать. Что значит вот 2004 год? Раньше машины делали прям реально вот на совесть. Она никак не гниет, там реально видно цинк. То есть надо дверь перекрасить. Плюс еще идем, покажу кое-что. Вот тут вот тоже нужно делать. Тут небольшая вмятинка у нас есть. Вот ее нужно делать. Но это опять же, это все мелочи, но эти все мелочи будут делаться. То есть он у нас будет выводиться в идеал. Вот. Такие вот дела у нас с иксом. Обязательно будет полировка, керамика. Скоро будет 20-е тапочки, ребят. Вот реально очень скоро. Поэтому я думаю, дальше с иксом будет все интереснее и интереснее видосы. Ну а пока мы насладимся вот этим прекрасным видом разлива Урала, нашим городом Оренбургом, мостом через Урал, разделяющий Европу и Азию. Немножко у вас такое географические познания теперь будут. Вот. На этой прекрасной ноте мы закончим. Вот. Ставьте обязательно лайки. Кто не подписан, подписываемся на канал. В общем, всем спасибо за просмотр, ребята, и всем пока.